Почему все люди плавают разными стилями, а тонут одним? Встречаются две собаки, одна жирная, другая худая. Жирная. Знаешь, вот на тебя посмотришь, можно подумать, что в стране голод. Худая. А вот на тебя посмотришь, можно подумать, что ты причина. Дорогой, мне кажется, в карбюратор вода попала. Ой, какие мы умные стали, в машинах разбираемся. Ты хоть знаешь, где карбюратор находится? В машине. А машина где? В озере. Наша Таня громко плачет. Муж заначку где-то прячет. Тише, Танечка, не плачь. Ты от мужа ужин спрячь. Приходит Вовочка из школы и спрашивает маму. Мама, а ты знаешь, где умер Наполеон? Нет, и где же? На Святой Елене. Каким гадостям вас учат в школе? Скажите, Холмс, почему для женщин, если ее трахает чужой муж, он мачо, а если ее муж трахает чужую жену, он чмо? Элементарно, Ватсон. Это такая же разница, как между разведчиком и шпионом. Чтобы хоть как-то привлечь к себе Буратино, Мальвина нарисовала камин у себя на лобке. Какая нафиг разница, какие сиськи? Главное, чтобы борщ хороший умела готовить. Я умею борщ готовить. И я. Я тоже умею. Ну, блин, раз такие дела, показывайте сиськи, придется выбирать. Прилетает Карлсон к малышу. Малыш, у тебя выпить есть? Конечно, сейчас принесу воды. Малыш, я у тебя выпить просил, а не помыться. Пример чисто мужской логики. Тебе налить? Нет, я за рулем. А чего на машине-то приехал? Оставил бы ее дома. Торопился, думал, без меня пить начнете.